Всем привет! Тема нашего прогноза: что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Отливка на воске, общий прогноз. Концентрируйтесь на себе, на своем внутреннем состоянии. Можете подумать о тех вопросах, которые вас больше всего интересуют, волнуют. Не забывайте подписываться на канал и ставить свою реакцию после просмотра видео. Заранее вас благодарю за помощь в развитии моего канала. По ссылочке внизу переходите на второй мой канал Ламия Гадания на картах Таро. Ну и для записи на личную консультацию контакты есть в описании этого видео. У нас уже тут прорисовалась картина. Смотрите, машина. Да, это поездка в ближайшее время, которая долго откладывалась, или тут черепаха просто возле машины прорисовалась. То есть или долгая поездка будет, долгая дорога, может быть с пересадками, или дорога, которую вы долгое время откладывали, то есть тормозили из-за каких-то причин. Также тут человек показывает средний палец, какая-то ссора или конфликт в прошлом, который был с человеком, в ближайшее время вас жизнь опять сводит с этим человеком. То есть идет или примирение, или же, может, этот человек нужен вам по каким-то рабочим вопросам, да, или это ваш родной человек, вы просто не можете вычеркнуть его из своей жизни, поэтому тут события вас опять сталкивают, дают вам второй шанс для того, чтобы вас помирить. Также, смотрите, мужчина прорисовался сзади, у него двое деток. Мужчина тут в таком колпаке, как повар, прорисовался. Два ребенка, действительно, может быть, у мужчины двое деток есть, или же два ребенка — это каких-то два начинания, два, может быть, проекта бизнеса, то, что не может без него самостоятельно расти. Это может быть мужчина в вашем окружении, который в ближайшее время опять же проявится, с которым у вас будут какие-то ситуации, общие ситуации. Может быть, он попросит вас о помощи, или же вы будете к нему обращаться. Мужчина очень шустрый, быстрый, у него прям тут колеса вместо ног прорисовались, да, то есть бегает, куда-то спешит. Также щеночек прорисовался. Это дружба, тема дружбы, общения. Или новый друг может войти в вашу жизнь. Да? Вы можете сблизиться с человеком, который в дальнейшем станет вашим другом. Или у вас события могут сблизить друг с другом, да? Одинаковые, похожие события. Еще одна машина прорисовалась. Много движения у вас сейчас впереди. Или много поездок, может быть, командировки по работе, или вы будете переезжать с места на место. Такое кочевать. Также расходятся ваши дороги с женщиной сейчас. Женщина, которая убегает от вас. Может быть, не выполнил свое обещание, которое дала вам, поэтому она убегает, скрывается. Или же, как у нас тут прям огонь. Или же между вами будут какие-то конфликтные ситуации, да, потому что она бежит, как будто бы прячется. Или от ответственности, или от выполнения своих обещаний. Мишка прорисовался. Это ваша сила, внутренняя сила и власть. Или знакомство с человеком, у которого есть власть. Сильным человеком, да, у которого, может быть, есть там свой бизнес, который занимает определенное положение в обществе, у которого есть влияние. И не только на вас, но и на других. Два человека на перегонки бегут. Соревнования или состязания — это может быть ваш партнер, когда вы
что-то кому-то хотите доказать, или это соревнования, может, на работе, кто лучше сделает или кто быстрее сделает. Но вам тут лучше обратить на качество, а не на скорость выполнения. Также прорисовался сосуд. Это ваша эмоциональная емкость, внутренняя емкость. Это может быть и эмоциональная, и финансовая емкость. И сейчас у вас, смотрите, идет наполнение какими-то новыми впечатлениями, эмоциями. То есть вы будете вдохновляться, наполнять себя. Или это, может быть, новое увлечение романтическое, что вас прям так наполнит. Или это какой-то творческий процесс, где вы будете раскрываться. Может быть, новое хобби, увлечение, да, которым вы будете загораться. Или это обратная связь от проделанной работы, да, вас наполняет. Также чертенок прорисовался, какой-то негативчик, который у вас сидит, да, или это чертенок может быть человек в образе человека, негативного человека, который в вашем окружении находится постоянно, знаете, от него идет то зависть, то злость, как комок негатива вас раздражает. Он сам раздражается, подбешивает, да, вас и бесится сам. Человек, который не выдерживает вашей успешности. Но пока что он возле вас, никуда не теряется, не уходит. Может быть, это временное какое-то затмение у него. Ревность, зависть. Но какой-то опасности от него я пока что не вижу, кроме нервного истощения вашего, да, может быть, как раз когда вы наполняетесь эмоционально, к вам вот эти энергетические вампиры подбираются, да, чтобы напитаться с вас энергией. Но ваша задача выследить это и не открываться, да, не отдавать попросту свою энергию. Дерево, смотрите, еще какое у нас прорисовалось. Дерево — это вы, это ваш рост. И укрепление своих позиций, своей уверенности — это ваши принципы, которым вы придерживаетесь на протяжении всей жизни или многих лет. И это, знаете, вот дерево, оно опускает корни. Это ваша самостоятельность и ваша стойкость к чему-то или к кому-то, или перед кем-то, да. Это ваша семья, ваши семейные традиции, которые сейчас для вас будут актуальны. Это все ваши родные и близкие, да, это помощь рода. Может быть, вы будете делать какие-то родовые практики, прорабатывать свои установки, да, или прорабатывать отношения со своими родителями. Улитка, медлительность. Медлительность или же есть процесс, который очень медленно развивается. Или это ваш бизнес, или это ваши отношения. Да, вот буквально по капельке в день, да, есть какое-то движение. И вы очень долгое время инвестировали в это, своих ресурсов, энергии, финансов, ожидания. И сейчас оно вот по чуть-чуть, потихонечку будет развиваться. Вот чтобы ускорить этот процесс, да, нужно больше туда направить своей энергии. Если это ваш бизнес, да, то нужно обратить внимание на внешние данные, обертку, да, что вы продаете, как вы это делаете, инвестировать в рекламу, да, потому что как-то показано, что медлительность может быть еще из-за того, что вас никто не видит.
То есть не только на качество продукта, но и на внешние оценку, на внешние данные, чтобы привлекало это. Ну, какие-то действия вы будете впереди делать, нога прорисовалась, да, какой-то шаг. Или вы решитесь выйти из этого процесса, который очень медленно развивается и идет, да, потому что не видите тут смысла. Или вы сделаете, попробуете еще какой-то шаг, да, или в другом направлении. То есть это оно как идет, так и будет идти, вы не будете его трогать. Другое направление будете пробовать, развивать что-то еще. Но у вас что это, что то пойдет, ну, правда, медленно, какое-то медленное развитие. Если это отношения, опять же, например, это может быть любовный треугольник, да, что вы тут долгое время ожидали, надеялись на что-то, но все-таки приняли решение, что пока что попробуйте, например, побыть без отношений или попробовать построить отношения с другим человеком, да, вот как-то вы будете одной ногой в прошлом еще, да, стоять, второй ногой в будущем, пробовать в это будущее влазить, входить. Маски, как театральные маски. Есть человек, который скрывает свои истинные эмоции, свое лицо за маской, завуалированной какой-то. Знаете, этот человек близок к вам очень сильно. И присмотритесь, да, к искренности поступков и слов людей в вашем окружении. Потому что есть люди, которые выдают себя, свою личность под каким-то соусом, да, вкусным, приятным. А на самом деле там человек черной завистью к вам завидует. Или обижается на вас. Так, давайте посмотрим, что у нас. Тут прорисовался темный человек. Прямо от него искры летят в разные стороны. Завистливый человек. Так, что у нас за спиной происходит? Какие-то воспоминания. У нас тут гроб прорисовался прям. Крест и надгробник, да, воспоминания или же тоска это может быть тоска по человеку или по какой-то ситуации, по состоянию из прошлого, где-то вы еще живете в прошлом, не отпустили. Прошлое вспоминаете. Какие у нас еще эмоции? И резкость от вас. Или же какое-то, знаете, воспоминания, которые прям комом в горле встают. Что-то вас душит, обида или какая-то неприятная ситуация, которую нужно отпустить. Потому что много энергии у вас уходит. Прям какой-то черноты я не вижу, да, то есть чуть-чуть прорисовалась, но это допустимая норма. Подавленная агрессия, вот прорисовался дракончик, да, то есть есть какая-то обида, есть какие-то эмоции, которые все-таки в вашем теле, вот знаете, сверху вниз поднимаются, никак не могут выйти. Благодарю вас за просмотр, обязательно отписывайтесь в комментариях, что для вас было интересно и полезно, и до встречи в следующих видеопрогнозах. Пока-пока!